Раньше поросенок думал, что у всех есть сердце, и учил этому лягушонка. «Приложи ушко к стволу», — говорил он. «Что ты слышишь?» «Тук-тук-тук», — отвечал лягушонок. «Правильно, это у дерева стучит сердце». Узнал об этом ослик, рассердился и пробурчал: «Это не сердце стучит у дерева, а дятел ищет жучков. Обманывать нехорошо». Но тут возразил лягушонок: «Поросенок не обманщик, а сказочник. Только сказочники могут видеть и слышать то, что никто никогда не сможет увидеть и услышать». Медвежонку все говорили, какой он толстяк. Маленькие зайчата и даже сова говорили ему это. И вот пришла осень, и толстый мишка лег под дерево. «Зачем ты тут лежишь?» — спросили его. «Падают листья», — сказал медвежонок. «А земля холодная и голая. Конечно, на мою толстую, теплую спину им падать лучше». «Да, да», — кивнули все и тут же добавили: «Он не просто толстяк, он толстый добряк». А это большая разница. После четверга лосенок начал грустить. Солнце ли уйдет на закат, цветок ли завянет? Грустно. Надо срочно что-то придумать, забеспокоились звери. Нельзя, чтобы наш лосенок скучал и грустил. И тут они вспомнили, что лосенок любит цветы. «А не хочешь ли ты стать садовником? Можешь превратить простую поляну в чудесный сад», — предложила лосенку сова. «Я думаю, тебе это понравится». И с этого дня он стал ухаживать за цветами. Каждое утро лосенок-садовник выходил на поляну и желал всем доброго утра.
Но если кто-то не замечал его поклона, то он кланялся вновь и вновь. Что случилось? — спрашивал лосенок. И, выслушав жалобы, лосенок старался помочь цветам. Заслонял от ветра и палящего солнца, укрывал от холода и поливал. И, конечно, поляна лосенка стала самой красивой и ухоженной. А почему? Только от внимательного и вежливого отношения и цветы, и дети растут быстрее. Больше лосенок не грустил. Он понял, так будет всегда. Всегда будет уходить солнце и осыпаться цветы. И об этом совсем не надо грустить. Предложил как-то медвежонок поросенку на зиму в спячку лечь. А что, можно? Ответил поросенок. Только как же? Друзья придут ко мне в гости, а я сплю. А ты им письмо напиши, придумал медвежонок. Понравилась идея поросенку, и он стал писать письмо на опавших листьях. Поросенок придумал, что каждый лист будет значить какое-нибудь слово. Так у него получилось очень хорошее письмо. Дорогие друзья, встретимся весной. Поросенок остался доволен письмом и стал укладываться в спячку. Но однажды ветер унес все листья, и красные, и желтые. С той поры, если поросенок видел желтую или оранжевую бабочку, он всегда говорит: это, наверное, летит мое самое красивое слово. Это весеннее солнышко, а это берлога, в которой зимовал медвежонок. Медвежонок явно не хочет просыпаться. А вот плавает лягушонок. Он тоже проспал всю зиму и теперь радуется наступлению весны. И зайцы вышли посмотреть на весенние половодья. Как же они удивились, когда медвежонок решил тоже сделать лодку. А потом даже стали ему помогать. Они все вместе очень старались. Пока медвежонок придумывал, из чего сделать лодку и как спускать ее к реке, половодье закончилось. И весна превратилась в лето. Медвежонок очень расстроился, что опоздал. Но лягушонок с цыпленком придумали для него весеннюю сказку. Весной по лугу талые воды бежали,
Потом воды в землю ушли, и тогда потекли по зеленому лугу реки белых ромашек и ручейки васильков голубых. Это был очень хороший день. Светило солнце, качались цветы на лугу, а лосенок все прыгал, все играл, так что даже спать не хотелось. А когда лег, то сказал: Ладно, но завтра обязательно доиграю, допрыгаю. Но завтра была совсем другая погода. А лосенок погрустнел и решил: если вчера было тепло и красиво, значит, мне просто надо его опять найти. Пришел к поросенку, постучал в его домик. Выглянул поросенок и ответил: Хоть я и бегаю всюду, но где спрятался вчерашний день, не знаю. И тогда решил лосенок спросить о том у мудрой совы. Друг мой, еще никто в мире не знает, куда уходят вчерашние дни. А утром, когда проснулся лосенок, опять веселое солнце светило. И тогда он обрадовался. Смотрите, звери, я все-таки нашел это красивое вчера. Это не вчера, это сегодня. Ну как же так? Спросил лосенок. Ведь я искал именно вчерашний день. Ну, конечно, да только кто ищет красивое вчера, всегда находит только сегодня. Бывает грустно, бывает смешно. А знаешь ли ты, что иногда бывает и грустно, и смешно? Так однажды было и с цыпленком. Он спросил у дятла: как стать большим? Надо больше кушать, серьезно ответил дятел. Мальчику надо кушать кашу, девочке кисель, а тебе, желторотый, лучше всего есть клюкву. Съешь одну клюквину, и вырастет у тебя красный гребешок. Съешь другую, вырастет бородка. Съел цыпленок одну клюквинку и не вырос. Съел вторую — то же самое. Заплакал цыпленок, и от слез у него покраснели глазки. Все смотрели на цыпленка и не могли понять, что с ним. Если глазки покраснели от того, что он съел красную клюквину, это смешно. Если от того, что он плакал, это уже грустно. Никто не мог ничего понять. И сам цыпленок тоже. Весь день он смеялся и весь день плакал. Взрослые говорят, это смех сквозь слезы. Неужели это конец, спросишь ты? Нет, не конец. Разве хорошо, когда что-то хорошее кончается? Так зачем же нам придумывать конец? Дружили медвежонок и поросенок с деревом. Однажды дерево сказала медвежонку: скоро осень. А как ты догадался?
удивился медвежонок. Ведь у тебя и глаз нет. Зато я все чувствую, ответило дерево. Раньше я держала в зеленых лапах горячие солнечные лучи, а теперь чувствую, они стали холодными. Вот такой конец лета. Стали дни короткими. Тогда поросенок решил, а летние дни подобны деревьям. К осени они тоже облетают, минута за минутой. Это листопад времени. Как-то раз начался сильный дождь. Медвежонок с поросенком решили переждать под деревом. Вдруг они увидели грустного ослика и позвали его к себе под дерево. Все стали ждать, когда дождь кончится. А дождь все лил, лил, и уже стало скучно. Тогда медвежонок попросил ослика рассказать сказку. Ослик подумал и сказал: у осликов большие уши, хлоп-хлоп. У слонов большие ноги, бум-бум. Понятно? Нет? Ну так вот, если 100 ослов хлопнут ушами, хлоп-хлоп, а 100 слонов топнут ногами, бум-бум, поднимется большой ветер. Понятно, нет? Какая страшная сказка, подумал поросенок, и решил сам рассказать сказку, но такую, чтоб дождь и ветер успокоились. Шел дождь, не разбирая дороги, по лугам, по полям, по цветущим садам. Шел, шел, споткнулся, вытянул длинные ноги, упал и утонул в последней луже. Лишь пузырьки кверху пошли. Буль-буль. Понятно? Да? Наступил четверг. Ты, наверное, думаешь, что был дождик. Ведь всегда так говорят: после дождичка в четверг. Но в этот четверг никакого дождика не было. Было солнышко, была река, Была жара. а вечером было вот что. Думал лосенок, думал, и вдруг сказал: А правильно ли это? После дождичка в четверг. Ведь сегодня в четверг дождика нет, а было весь день солнышко. Значит, надо сказать: после солнышка в четверг. После звездочки в четверг. Ослику это очень не понравилось. Он даже сказал: А не глупость ли это? но лягушонок возразил: Думаю, нет. По-моему, даже очень хорошая пословица: после голубой звезды в четверг.
Поросенок родился летом и потому никогда не видел весны. Знал он только, что весна – это когда воздух легкий, голубой. Но вот пришла ранняя осень. Воздух тоже стал легкий и голубой. «Весна!» – обрадовался поросенок. Все засмеялись, и лишь Сова кивнула. А ведь он верно заметил. Ранняя осень и правда похожа на весну. «Только это грустная весна», — заметил поросенок. И с той поры в том лесу так и звали раннюю осень грустной весной. Странные вещи бывают осенью, то есть грустной весной. Увидел лосенок поросенка с розовым сачком. «Что ты ловишь?» – удивился лосенок. «Ведь бабочек давно нет». «Знаю», — сказал поросенок, — «и ловлю совсем не бабочек, а веселую улыбку. Осенью так грустно». Ах, как в этот день было жарко! От жары цветы поникли, травка пожелтела. Подумал лягушонок, взял ведерко и куда-то пошел. На лугу он встретил ослика. «Ты за молоком в деревню?» «Нет», — ответил лягушонок и пошел дальше. На полянке он встретил медвежонка. «Хочешь, я тебе дам пчелиного молочка?» «Нет», — ответил лягушонок и пошел еще дальше. Долго шел лягушонок, размахивая ведерком, и, наконец, увидел синие горы. На их вершинах жили пушистые белые облака. Подозвал лягушонок самое маленькое облачко и сказал ему: «Дай мне, пожалуйста, немного молочка!» Ничего не ответило облачко, только вздохнуло громко. Заглянул лягушонок в ведерко, а там буль-буль молочко. Пошел лягушонок к дереву и по дороге встретил ослика. «А я облачковое молочко принес». «Какое же это облачковое молочко? Это просто голубой дождик. Кто же его пить будет?» «Как кто? А цветочки махонькие?» И он напоил цветы и травку парным облачковым молочком. Еще и гусеницы осталось. Некоторые совсем не замечают красоты. А если человек не замечает красоты, то все покажется обыкновенно. Если каждый день замечать красоту, то все давно знакомое покажется новым и будет радовать. Однажды летом заблудилась гусеница. Ползла она среди цветов, качала головой и жаловалась. «Такое несчастье!» Пролетающие добрые бабочки удивились. «Почему печалишься?» «Я заблудилась». «Не печалься, давай с нами играть». «Нет,
я домой хочу, пролепетала гусеница и поползла дальше. Такое несчастье, повторяла гусеница. Почему несчастье? Спросил лягушонок. Заблудилась я. Лягушонок тоже захотел развеселить гусеницу. Не грусти, давай на кувшинках плавать, а потом домой тебя провожу. Нет, я сейчас домой хочу. А потом пришла осень, выползла гусеница в поле, оглянулась, а кругом голо и пусто, только желтая трава. И тут опять, покачав головой, сказала она сама себе: «И чего ты печалилась? Наверное, это самое прекрасное — заблудиться летом среди цветов». За старым болотом был густой лес. А за густым лесом было большое озеро. На другом берегу этого озера росли высокие кедры. Высокие кедры говорили всем: «Мы самые мудрые, мы мудрые, потому что все вокруг слышим. Гул самолетов, крики петухов в деревне. А если встанем на цыпочки, то услышим даже голоса звезд». Сказал маленький цветок: чего гордиться? Я тоже все слышу. А когда наклоняюсь под ветром и касаюсь земли, я слышу еще, как я расту. Ослик и медвежонок всегда спорили. Это потому, что один говорил: Все приходит, а другой: все уходит. просыпался утром медвежонок и радовался. Смотри, пришло утро. Ну да, спорил ослик, ведь ушла ночь. И днем было так же. Опять медвежонок радовался. День явился. И снова возражал ослик. Ну да, ведь ушло утро. Однажды было вот что. К ним в гости пришел слон. Смотри, смотри, радовался Мишка. К нам пришел слон. Ну да,
Ведь он ушел из дома. Никто не понял, зачем ослик так расстраивался. Ведь спорить можно весело.